Привет! Случайно попала на ботанический сад. Вот хочу запечатлеть, как здесь все сейчас выглядит. Сейчас у нас август 2019. Смотрите. Вот какой-то такой мостик. Я вообще считала, что здесь и так красиво. То есть были аллейки, чистенько. Но, как видим, совершенства нет предела. То, что добавили больше лавочек, я думаю, это хорошо. Так много мест для уединения. Здесь приятно посидеть, почитать книжку или просто поговорить. И даже то, что здесь ведутся ремонтные работы, совершенно не мешает гулять. Сделали красивую аллею, по которой так и хочется пробежаться. Она ведет до парка Горького. А на этом я смотр заканчиваю. Благодарю за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, нажимайте колокольчик, чтобы первым увидеть видео про изменения в саженном яру, которое я сниму через некоторое время.